Гусик, а у тебя есть самый здесь любимый анекдот? Я забыл все. У меня есть, но он, конечно, с бородой уже старый. Сынок спрашивает: пап, водка подорожала, теперь ты будешь меньше пить? Нет, сынок, теперь вы будете меньше есть. Не понял? Понял, но это не то, что с бородой, это уже вообще... Ну, я тебе просто говорю, самый вот мне сейчас такой краткий, жесткий. Это как там еще про бутылки-то? Пап, можно я твои бутылочки сдам из-под водки? Хлебушка себе куплю. Ну ладно, сдай, чтобы вы жрали без меня. Тоже такой же. А я не слышал его ни разу. Чё бы вы без меня жрали?